Добрый день, друзья мои. Сегодня новая аудиостатья. Она называется «Когда естественная необходимость становится аморальна. Чихание и зевание». Давайте посмотрим на такие слова, как мораль, мор и морок. Чувствуете, какая странная связь? Да, друзья, у меня необычные темы, которые многим не нравятся. Они разрушают привычную благостную картину мира. Но ведь ложь, в которой мы живем, нежелание разобраться в происходящем, заводит нас в дремучую чащу деградации всего и вся, и заводит каждый день все дальше и дальше. И кто-то должен сказать «хватит». Пойти на абордаж пиратского корабля лжи, восстать и победить. Я думаю, что время настало, время перемен. И говорю об этом. Я не боюсь прослыть сумасшедшей, непопулярной. Для меня важнее быть уникальной, свободной, быть собой, в ладу с душой и совестью. А если люди не поймут, так что ж? Я прошла опыт, когда постепенно твои мысли прорабатывают пространство и становятся очевидными и желанными для многих. Хотя вначале казались крамолой или бредом. Я знаю, что так бывает, и это удивительное правило делает меня сильнее и счастливее. Я снова пишу и говорю об этих неприятных большинству вещах. И, конечно, за это многие не любят меня и думают, наверное, что я лгу, когда говорю, что люблю людей. Люблю. Но не огульно и не безусловно, а с желанием донести эту информацию, которая сделает их разумнее, более одаренными, полноценными, как единицы божественных влияний. Чтобы наша реальность стала правдивее, светлее и чище. Про таких, как я, говорят: не мечите бисер. Знаю, но думаю, что меня читают и слушают как раз другая часть населения, пусть и меньшая. Да, я знаю, это большой труд каждого такого человека. Под силу он далеко не всем. Ну и пусть. Те, кому это нужно, будут иметь шанс получить рано или поздно ту информацию, которую я даю, и убедиться, что они совершенно нормально думали так же, но боялись об этом сказать. И тогда нас, таких отчаянных, станет больше, и мир изменится к лучшему. Я в это верю. Сегодня тема, казалось бы, простая, хотя она тоже может вызвать много негатива благодаря слову «мораль». Почему в нашем любимом социуме происходит так, что естественные потребности тела, такие как чихание, кашель, зевание, слезы и другие естественные проявления, поставлены в положение чего-то неприличного, вредного, лишнего, мешающего окружающим, такие как кашель, и даже небезопасно для самого человека, такие как зевание, хотя там присутствуют явные предрассудки. Иногда это происходит на уровне морали, иногда с объяснением причин, но мораль часто причин не объясняет, и это самое страшное, потому что заставляет принять истину, так называемую истину, без доказательств. И совершенно неважно в тот момент, является ли это истинным, правильным, полезным для самого человека. Однако человек под действием морали разучается задавать подобные вопросы до конца своих дней. И, возможно, так никогда и не придет к пониманию причин, событий и явлений. А ведь все это не случайно. Я не устану повторять, что в мире все взаимосвязано, и у каждого следствия есть причина. Зная причины, мы можем управлять своей жизнью.
Обыватель живет следствиями, маг ищет причины. Но тут вмешивается мораль. Из чего состоит это слово? Внимание на экран. Я думаю, вы поняли. Конечно, крамола, ну уж как есть. И что же мы имеем с аморальными, то есть социально блокируемыми реакциями тела? Скажу без предисловия, чтобы не было так длинно. С точки зрения причин, что такое чихание? Чихание, пихание, дыхание, движение различных видов энергии. Это реакция тела на поступление избыточного количества энергии, например, солнечного света или воздуха, так называемый сквозняк. Когда эта энергия вытесняет из мозга чужеродную информацию. В этот момент мозг производит импульс и выбрасывает эту информацию из определенного пространства в голове в виде слизи при помощи энергии взрывного движения воздуха. Оно происходит взрывной волной, если его, конечно, не научили специально подавлять. А социум просит подавлять чихание. Мало того, если чихнувший все-таки осмелился это сделать, человеку говорят: будь здоров. Таким образом, привлекая внимание человека к тому, что он сделал что-то, что отвлекло внимание других людей. Зачем это делается? Чтобы прервать то чувство измененного состояния, которое испытывает чихнувший, и не отследить облегчение, которое приходит вместе с чиханием, а снова заблокировать человека, вызвав у него ложный стыд за то, что он чихнул. Если чихание подавить, информация, которую тело хотело выбросить, остается внутри. Ничего вроде бы страшного сразу не происходит, в обморок никто не падает, но ведь это может происходить много и много раз. И происходит. Я наблюдаю, что дети совсем разучились чихать. Вместо этого они либо совсем блокируют этот импульс, либо позволяют ему быть всего лишь на несколько процентов от необходимой силы. Некультурно ведь? В результате такой культуры, в кавычках, мы видим зажатых и больных детей, слабых морально и физически. Причина, конечно, не только в этом. Но, как вы видите, в своих статьях я рассматриваю разные причины, как комплексное воздействие социума на снижение энергопотенциала человека. Чихать очень важно. И не надо мне говорить «будь здорова». При этом уже глядя с сочувствием и опаской. Ведь чихание – это не признак надвигающейся болезни, как нас приучили думать. А вовсе наоборот, это признак здорового тела и процесса его очистки, чтобы впоследствии не заболеть. Когда кто-то говорит вам «будь здоров», вы невольно начинаете испытывать чувство вины и перестаете чихать, не так ли? Это беда. На своих занятиях по снятию блокировок тела, йога, вокал, логопедия, мне приходится объяснять человеку или ребенку, как важно вовремя и достаточно чихать или зевать, как важно откашляться или пустить слезу. Да-да. При этом, конечно, мы помним об окружающих, если они рядом, конечно. Но также человеку важно быть в течение дня одному, что может позволить себе далеко не каждый взрослый и тем более ребенок. И когда человек помнит о своих энергопроцессах и необходимости позволять телу совершать естественные инстинктивные движения, он живет уже совершенно по-другому. Инстинкты постепенно можно подавить и взять под контроль. Кому это выгодно, для кого это важно. С зеванием та же беда.
Современные люди почти не зевают. А когда я снимаю блоки на своих уроках, человек начинает безудержно зевать, пытаясь подавить и сдержать себя. И испытывает при этом страшную неловкость. И только после моих объяснений его инстинкт освобождается, и тело разжимается. И как следствие, постепенно мы начинаем петь и нормально говорить. Чудо? Нет, естество. Поэтому важно понимать значение слов и то, кому для чего выгодно использовать эти слова и понятия. Здорового и регулярного вам чихания, друзья. Зевайте на здоровье. Если вы одни в комнате, открывайте рот пошире и не преграждайте ладонью путь энергии в тело через зевок. Зевайте утром, подолгу, у солнечного окна. Подтягивайтесь всем телом до ощущения полной свободы в мышцах и суставах. Чихайте до ощущения легкости в голове. Пусть все станет естественным, а вы и ваши дети будете здоровее и умнее. До новых встреч, дорогие друзья! Пишите мне личные сообщения. Приглашаю вас на свои консультации по вокалу, йоге и энергопрактикам.